Все, кто использует компьютеры, рано или поздно сталкиваются с такой проблемой, как какой-то непонятный шум из компьютерного блока, либо ноутбука. Виновниками этого шума являются вентиляторы, установленные в корпус компьютера. Они также имеются на видеокарте, в блоке питания, корпусные, вот как этот, это самый обычный корпусной вентилятор, так называемый кулер, охлаждающий 120, установленный в корпусе компьютера. Такие же устанавливаются в современные блоки питания компьютерные. Виновниками этого шума как раз являются они. Вот я вытащил один такой неисправный вентилятор из компьютера. Сейчас я его подключил к 12 вольтам. Произвожу включение. Вот такой вот он и шум издает, и еле-еле вращается на грани остановки. Соответственно, он не производит эффективного охлаждения, сам при этом перегревается, потому что работает на повышенной нагрузке, ну и создает дополнительный шум. В этом ролике покажу, как вылечить эту проблему, победить этот шум и чтобы вентилятор работал как новый. Разборку вентилятора, конечно, следует начать с его очистки. Тут видно, что лопасти достаточно пыльные. С этой стороны чистые, куда можно было подлезть. Ну и с этой тоже необходимо произвести очистку. Очистку я произвожу влажными салфетками. Сейчас очищаю и приступаю к разборке. Ну, разборку начинаю с отклеивания вот этой наклейки с говорящим названием Fujian. Для этого я поддеваю ее аккуратненько и куда-нибудь ее приклеиваю на чистое место, потому что она еще понадобится. Собственно, на место ее потом наклеить после окончания ремонта. Но здесь видно стопорную шайбу пластиковую. Ее необходимо снять. Ну, снять ее можно либо кончиком острия ножа, либо вот как я пинцетиком поддеть и снять. Вот такая вот стопорная шайба, она имеет разрез и защелкивается на прорези оси вентилятора. Шайбочку тоже важно не потерять. Затем можно снять, вытянуть лопасть кулера вентилятора этого. Ну, собственно, такая конструкция. Подвижный ротор выполнен в виде лопастей вентилятора с постоянным магнитом и осью. На оси видно засохшая смазка, загустевшая. Наверняка она была на минеральной основе, либо не очень качественная. Со временем она высохла и подзагустела. Ее необходимо также тщательно удалить. Если она плохо удаляется обычным механическим способом, то необходимо сюда брызнуть ВДшечкой или каким-то спиртовым раствором. Вот видно, сколько грязи, пары засохшей смазки. Пока вал не будет блестеть, стирается до тех пор. Вот здесь у меня получилось вытереть все, как говорится, на сухую. Все чисто. Статор, неподвижная часть, выполнена в виде основы вот этой вот, да, рамки. Здесь расположены катушки электродвигателя и плата управления. Вот здесь видно два конденсатора. Ну и с этой стороны там, наверное, еще какие-то радиоэлементы. Туда не потребуется дальше лезть. Втулку также необходимо очистить как можно лучше от старой, засохшей и пришедшей в негодность смазки. Также можно использовать либо какую-то смазывающую, очищающую жидкость типа ВД-40. Ну, я буду пользоваться
спиртосодержащей жидкостью и зубочисткой. Буду смачивать и той же влажной салфеткой делать тампон и прочищать внутреннюю часть вот этой втулки. Вот так смочено влажной салфеткой. Можно использовать спиртовую уже сразу салфеточку. То же самое будет. Очищаю внутреннюю поверхность втулки. Видно, какая она грязная. Старая загустевшая смазка. И не давала свободно вращаться лопастям кулера. Визуально также на просвет смотрим чистоту поверхности. Я вижу, здесь у меня все идеально чисто. Здесь подшипниковый узел выполнен подшипником скольжения, то есть ось и втулка. На продвинутых системах охлаждения вентиляторных есть еще подшипники качения, то есть шарикоподшипники. Ну, собственно, там тоже самая процедура. Промываем как можно лучше. Для этого уже как раз подойдет именно спрей типа ВД-40. Пробрызгиваем, промываем. И потом также повторно смазываем, чтобы уже на новой смазке он работал безупречно. Итак, чем смазывать? Ну, тут достаточно жаркие споры идут. Какая смазка лучше? Чем правильнее смазывать? Ну, сразу могу сказать, что для этого совершенно не подходят какие-то масла типа подсолнечного масла или там что-то другое, вазелин. Лучше, конечно, пользоваться специализированными смазками, либо жидкой смазкой на синтетической основе. Я же буду использовать специальную смазку тоже на синтетической основе вентиляторного типа. Она специально для вентиляторов, собственно, и позиционируется. Но показала она себя очень хорошо на протяжении уже нескольких лет. Поэтому я буду пользоваться именно ей. Хотя также вначале пробовал и различное машинное масло использовать. Работает, да, работает. Но хватает, как правило, там от года там, до максимум 2-3. Эта же смазка сделал, как говорится, и забыл. Кстати, кому интересно, ссылку в описании добавлю. Смазывать я буду, начиная вот втулку с этой стороны. Во втулочку немножко, потом уже вал протолкнет. И немножко на вал. Буквально каплю. Даже меньше капли. И этого будет вполне достаточно. Даже придется убирать излишки. Вот они, кстати, излишки. Они вышли. Смазка очень плотно. Хорошо уплотняет. Люфта никакого нет. Поэтому, собственно, не выработка была виной. Просто загустевшая смазка. Также не забываем одеть резиновое колечко уплотнительное. Эти колечки идут с двух сторон. Одно так и осталось на валу, а второе потребовалось снять. Колечки надо одеть назад. И дальше одеваем стопорную шайбу. Все, шайба на месте. Контролирую то, что она защелкнулась. Вот она крутится на своем пазу. Далее можно проверить работоспособность уже с новой смазкой. Ну, уже видно, что от пальца она крутится
Не в пример того, как было раньше. Подсоединяю к источнику питания. Так, ну вот подключил я к источнику питания. Видно, что крутится он на полную катушку. Смотрите, как раздувает. Соответственно, охлаждение будет шикарное. Почувствуйте разницу, как он крутился вначале и как в конце. Чувствуется, да, поток? Ну, соответственно, он будет регулироваться, скорость уже материнской платы компьютера. Сейчас он возвращается на полную катушку, на максимум своего режима. Шикарно. Работает как новый. Ну и в заключение необходимо, конечно, на место наклеить наклейку. Но для начала необходимо обезжирить место, так как здесь смазка присутствовала. И руками можно было тут все заляпать. И чтобы наклейка хорошо приклеилась на место, это надо все сделать тщательно, обезжирить, чтобы потом она не отклеивалась. Все, на этом ремонт завершен, и этот вентилятор прослужит еще не 1 год, не требуя к себе никакого внимания, кроме очистки от пыли. Очистку от пыли компьютера необходимо производить регулярно. Буду рад, если кому-то этот ролик был полезен. До новых встреч, пока.